Ну, крышку одеть. Может, крышку одеть? Крышку одеть или пусть? Ну, я уже снимаю. Уже, ну, видно, что работает. Так, пойдемте. Проверка работоспособности пожарной сигнализации. Отсюда лучше зайдите, светодиод виднее будет с этой стороны. Вот он сейчас загореться должен. Так, все, снимаю. Ага, сработало. Я разорвал линию, ну как датчик должен срабатывать. Он разрывает линию и выдает сигнал на аппарат. Угу. Так, это... Отожми кнопку. Вот она. Проверить сразу я включу. Так, это вот это сработало. И вот сирена. Выключил, Валер. Ну, подожди, я сейчас не соединил. Я же ничего не делал. Плохо видно, раз. Во-вторых, надо ж на место поставить. А ну, включи. В дежурный режим. Включил. Включил, держит? Да. Ну, все. Реле сработало. Ага. Проверка пожарной сигнализации в конторе. Ну, поднеси. Давай. Подожди, сейчас человек снимет светодиод, чтобы видно. Зайдите, наверное, с той стороны. А тут лист. Так, Видно вижу, светодиод вижу. будет, не? Да, видно. Давай, имитируй. Так, подождите минутку. Подожди. Вот, все, сфокусировался. Есть? Да, да, давайте. Преступника и съемку. Все, Петрович, попал ты. В СБУ попадешь? А ты его в дежурный режим поставил, да? Да. Ага, заработало. Это пищит, вторая сработка должна быть. Вот сработало. Это она на улице, где она?